Обтекание крыла, имеющего подъемную силу, всегда сопровождается образованием вихрей. Они возникают в результате перетекания воздуха с одной стороны его поверхности на другую. Оси этих вихрей расположены вдоль потока. Вращения на левой и правой половинах крыла противоположные. Эти вихри называются свободными. Вы видите вихревые жгуты за крылом. Если нет подъемной силы, отсутствуют и свободные вихри. При перемене знака подъемной силы изменяется направление вращения вихрей. Обтекание крыльев и самолетов удобно наблюдать с помощью шелковинок, приклеенных одним концом к поверхности тела. В качестве примера демонстрируем кадры испытаний в полете самолета типа «Утка», у которого горизонтальное оперение расположено перед крылом. Шелковинки показывают, что обтекание крыла плавное, без отрыва по границе слоя. Здесь угол атаки меньше критического, так как поток за оперением скошен к низу. В то же время на горизонтальном оперении угол атаки больше критического и происходит отрыв потока. Вы видите интенсивный отрыв потока с верхней поверхности крыла. Модель установлена в потоке аэродинамической трубы под углом атаки большим критического. Современные формы крыльев, применяемые в скоростной авиации, треугольные, стреловидные в плане, крылья малого удлинения, отличаются сложным пространственным обтеканием. Обтекание треугольного и стреловидного крыльев сопровождается течением, направленным вдоль размаха. Это течение приводит к отрыву потока с верхней поверхности и образованию свободного вихревого жгута, который сходит с крыла не у торца, а в промежуточной точке размаха. Для борьбы с этим недостатком применяются различные средства. Перегородки, мешающие течению, направленному вдоль размаха. Они называются аэродинамическими гребнями. Турбулизаторы, которые устанавливаются на верхней поверхности крыльев. При закритических углах атаки отрыв пограничного слоя с верхней поверхности крыла приводит к тому, что с возрастанием угла атаки подъемная сила убывает. Вследствие этого крыло начинает вращаться вокруг продольной оси, хотя оно и симметрично относительно плоскости, перпендикулярной размаху. Такое явление называется авторотацией крыла. В полете, в результате авторотации и уменьшения подъемной силы, самолет сваливается в штопор. Мы заканчиваем фильм демонстрации некоторых новых типов самолетов. Самолет с вертикальным взлетом и посадкой. Самолет с изменяемой в полете геометрией крыла. При полете с большой скоростью его крылья стреловидны в плане. Это уменьшает волновое сопротивление и увеличивает критическое значение числа m. При взлете и перед посадкой крылья могут быть повернуты и становятся прямыми в плане. Это уменьшает посадочную скорость.
первый в мире сверхзвуковой пассажирский самолет Ту-144. Он представляет собой выдающуюся победу советской авиационной техники, опередившей в создании сверхзвуковых пассажирских самолетов зарубежную технику. Это стало возможным в значительной мере благодаря достижениям советской аэродинамики.